Друзья, сегодня речь пойдет про проект, который имеет оригинальный и сильный фундаментал, при этом находится на ранней стадии, пока еще нигде особо не зашилен, имеет активности в виде реферальной программы, за которую выдаются токены, которые потом можно в реальные будет перевести, и должны появиться еще другие активности, в том числе амбассадорская программа. Речь пойдет про Arkham. Это некая служба разведки в блокчейне. Одно из преимуществ блокчейна, как вы знаете, есть прозрачность. Можно вбить в обозреватель кошелек, посмотреть, какой там баланс, какие были транзакции и прочее. Но на самом деле блокчейнов существует просто немыслимое количество. Все они между собой там через экосистемы сейчас переплетаются. И, допустим, если какой-то хакер что-то взламывает, переводит через кучу разных там фильтров свои краденые средства, выводит в какой-то совершенно другой блокчейн, то отследить вот эту всю цепочку будет нереально, так как нет специального сервиса, который бы сугубо этим занимался. И здесь приходит в это непаханное поле Arkham, так называемая служба разведки в блокчейне, которая будет заниматься как поиском, отслеживанием хакеров, так, допустим, может быть даже в будущем каких-то неплательщиков налогов, или, возможно, какая-то криптокомпания обратится за тем, чтобы у них отсеяли дропхантеров, то есть абузеров, которые мультиачат. В общем, большое непаханное поле, и главное, что этот фундаментал, он реально имеет место быть, а значит, мы можем переходить к следующей части возможности заработка в проекте. Также добавлю, что в проект по разным источникам пишется, заинвестировали 12 миллионов долларов, но пока эта информация как бы не официальная. Я говорил, что проект на ранней стадии, и возможно это даже к лучшему, что пока еще всякая разного рода такая информация не афишируется. Соответственно, у нас есть больше шансов приобщиться к проекту, получить здесь роль, так как пока нет большого наплыва людей. Передо мной открыта платформа Arkham, которая находится в бета-режиме. Возможно, вы смотрите позже, и она доступна уже по прямой ссылке, но сейчас, чтобы на нее попасть, переходим по ссылочке под видео. Такая будет форма, заполняете ее, после этого открываете почту, от Arkham Beta должно прийти письмо с ссылкой на регистрацию на платформе. Открываете ее, регистрируйтесь, после этого платформа уже будет тоже доступна, но кроме этого на почту вам также чуть позже, мне лично через 5 часов, пришло письмо от Мигель Морель. Здесь указана реферальная ссылка, за приглашение по которой вам будут давать реальные токены Arkham. Сейчас я вкратце объясню, как пользоваться данной платформой. После первого его открытия нас интересует раздел с нашим ником. Кликаем сюда. После первого открытия здесь у вас все будет пусто. Кликаете на плюсик, и нам добавить нужно свой адрес. Или же мы можем его просто ввести, или как-то еще приконнектить с помощью API наш биржевой. Но, конечно, лучше всего MetaMask. Просто коннектите, и отражается сразу все данные вашего кошелька. Слева вверху таблицы портфолио, все ваши монеты. Соседняя вкладочка показывает, в каких сетях у вас монеты. Чуть ниже адреса, связанные с MetaMask. Вправо вверху у нас тут баланс, как он изменялся. Есть раздел, вкладка еще Profit и Loss. И внизу справа отражаются все транзакции, которые были совершены. Здесь же можно выставлять разного рода фильтры. Допустим, например, вы хотите, чтобы токены отражались только, к примеру, эфириум, вводите эфириум. И, значит, все транзакции будут связаны с эфириумом. И также мы можем вводить не только свой кошелек, но и другие. Можно вводить даже просто сразу сами названия известных организаций. Они уже существуют в базе Arkham. Допустим, мы вводим Alameda Research. И здесь начинается интересное, потому что мы можем просто посмотреть все о Alameda Research. И самое главное, у нас идет отражение информации не просто о одном кошельке, как в случае с моим, а информация о целой организации.
Сверху мы видим баланс Alameda Research, их портфолио, все их токены и раздел, в каких блокчейнах они находятся. То есть, по сути, то же самое, что и с моей страничкой. Внизу же уже совсем другая информация. Мы видим в первой вкладке взаимодействие с биржами. Когда на какие биржи заводились средства и когда выводились. Видим, конечно же, взаимодействие самое большое с FTX. Вверху справа мы видим баланс, история баланса Alameda Research, как он менялся, и раздел Profit и Loss. Можем посмотреть, какие у них доходы, убытки. И давайте поставим себе определенную задачу, посмотрим, сколько токенов в эфире и USDC за последних полгода Alameda выводила на Binance с суммой, допустим, от 100 тысяч долларов. Поэтому переключаюсь обратно на страничку баланса, чтобы видеть, как он будет меняться при введенных фильтрах. Теперь кликаю вот сюда, где фильтр To, то есть куда выводилось, и ввожу Binance. Выбираю его. Все, теперь выйдем только то, что выводилось на Binance. Указываем токен. Сюда кликаю на фильтр токен. Ввожу сразу Ethereum. Потом кликаю еще раз. Ввожу USDC. Вижу, что здесь все добавляется. Все правильно. И указываю время за последних полгода. Ну, это примерно где-то с октября. Вот когда там те проблемы начались, чуть раньше. Нажимаю «Применить», и еще осталась сумма. Кликаю сюда, как я говорил, где-то от 100 тысяч долларов. Да, вот пускай так. Готово. И все, мы видим то, что Alameda Research выводил на баланс за последних полгода. И вот что интересно, в кругу там амбассадоров, дропхантеров данная платформа пока особо еще неизвестна, но в то же время она реально работает и ней пользуется. Допустим, тот же Farklog регулярно публикует какие-то исследования у себя от Arkham. Например, там одно из последних, Celsius погасил на 6,2 миллиарда монеты. Это следует с аналитической платформы Arkham. К примеру, там самый крупный дропхантер заработал 3,2 миллиона блюр. Это следует по данным Arkham. Допустим, еще раньше команда, занимающаяся реструктуризацией Alameda Research, это уже после банкротства, потеряла случайно на попытке закрыть позицию 4 биткоина. То есть такие все данные, они уже вытягиваются с помощью данной платформы, поэтому за данным проектом обязательно нужно следить, регистрируйтесь в нем, пока идет бета, ссылочку я оставил в описании, а также подписывайтесь на наш телеграм-канал, потому что в нем я уже, наверное, раза 4 рассказывал про Arkham. Кроме этого, у наших подписчиков появилась эксклюзивная возможность, кто под данным постом оставил свою ссылочку на Discord, попал в закрытую группу Arkham, то есть там эксклюзивная сразу возможность пообщаться с командой, и вы получаете конкретную роль, за которую также возможен дроп. Вы данный пост можете найти просто с помощью хэштега. Также вообще на нашем канале постоянно самое актуальное и главное важное, а не куча всякой разной подряд информации по нодам, по амбассадорским программам, по тестнетам. Всем всего хорошего, до скорых встреч!